Всем привет, с вами Забава Бай, и сегодня мы приехали в торговый центр «Замок», чтобы узнать, что же такое дорого-богато по-белорусски. Зайдем в те магазины, куда не ступала нога обычного белоруса. Давайте начнем с первого этажа, быстренько посмотрим, что тут есть и почем. На первом этаже вы можете приобрести часы, как половина средней зарплаты, и, конечно же, билет, чтобы улететь в Дубайск. Но если ваши финансы будут немножко поджимать, вы всегда можете взять кредит. А также здесь вы можете найти бытовую химию и крем за 165 рублей. Вы можете полакомиться дизайнерским тортом за 33 рубля. Но если вы все-таки постоянно хотите закупаться в замке, вам стоит начать пилить ноготочки, и все для этого здесь тоже имеется. Выбираю между часами и ножом за 380 рублей. Я бы, наверное, выбрала нож, потому что он выполняет множество дополнительных функций. А сейчас мы поднимаемся на второй этаж для того, чтобы посмотреть, что интересного можно купить там. Хочется сказать, что весь вот этот образ стоит, наверное, дороже, чем наши два образа с Полиной вместе взятые. Между прочим, такие кроссы мы видели на Ждана за 35 рублей. А на очереди у нас 5-я авеню, и мы как будто находимся в Америке. 3300. А его можно потрогать? Если вы аккуратно потрогаете. Это французская марка, тут же вы с чем сравниваете. Новая да, то есть коллекция. Какие к вам обычно девушки приходят? совершенно разные девушки и женщины, совершенно разный доход. Да, то есть на папочке, по большому счету, таких у нас нет. Значит, это миф, что все богатые, они... Это миф, однозначно. Надежда Бабкина. Калинка. Даже страшно на голову надевать. Жена олигарха. Еще бы это платье и сумочку. Сколько сумочка стоит? Ладно, у нас и так много денег, нас не интересуют цены. А сколько такая сумочка стоит? 200 рублей. Дешевле девочки. шляпки. 1240 рублей. Ого, какой-то интересный магазин. А какая у вас средняя цена за вещи? 700 рублей. Мое сердце остановилось. Мне даже сложно прочитать эти цифры. 3430. Свою последнюю кепку я купила за 15 рублей. Ну, 195 уже получше, уже так потеплее. Ого. 410 рублей за ремень. Мне кажется, что Остановимся на кепке. шнурок тоже нормально поддерживает. Интересно посмотреть стоимость данного комбинезона. 1145. Ну, в целом не так уж дорого. Например, я бы лучше выбрала комбинезон вместо куртки. Когда уже привыкла к таким ценам и говоришь, что в принципе недорого. Полина, очнись, ты столько не получаешь. А в этот магазин советуем вам обязательно зайти после того, как вы увидите цены во всех остальных магазинах. Вика? У нас случился стресс. Закрыть, наверное. Стрессуем не только мы, но и продавцы этого магазина. Слушай, так у нас даже хватит денег. Мне кажется, у меня в гардеробе висит, похоже, блейзер за 120. Мне кажется, от количества сбалансированности цветов там у меня рябит в глазах. Такое чисто дочь разрисовала. Извините, а вы не подскажете, сколько стоит эта юбка? 285. Пожалуйста, вы бы такое носили? Летом? Конечно. Но вам нравится такая расцветка, такая яркая, сразу видно, что в самом дорогом бутике, да? Маленький интересный портфель за 139 рублей. О, сумка для наших денег. Выглядит очень дорого и очень богато. Посмотрите, пожалуйста. Зайдем. Скажите, пожалуйста, у вас на выпускное же, наверное, по-любому покупают платье, да? С перышками. Очень интересная модель. Дорого-богато. Тоже сейчас скидка. 1666. Очень хорошо, что у нас люди могут себе позволить такое. Они просто, наверное, по утрам еще спят. Ну да, мы же работаем. Ездили с Полиной на экспобол и такие видели тапочки по 20 рублей. Здесь они нынче 329,99. Они неприятные, прям синтетические. Ой, да, вообще. Ты знаешь, как самая дешевая игрушка в детстве? 340,99, опять же, в Нью-Йорке видела такие же за 80 рублей. Ой, смотри, как модно. Вот это та. Ты цел? Это не расплачусь за тебя. 399,99. 449,99. Нет, они не стоят своих денег. Инна, смотри, это почти то же самое, как я себе на Жданах купила платок. 369 рублей. 99 копеек. Идем в наш любимый с Викой магазин, самый дорогой по нашим ощущениям. Сразу посмотрим, сколько стоят маечки. 299,99. 269 рублей. Хочу себе такого же солидного мужчину. Главное, чтобы в портфеле всегда были деньги. А портфель за 2779 рублей. Сколько тут носки стоят? 54,99 за две пары.
Сколько ботиночки стоят? 1769. Баечка вам обойдется в 699,99. 779,99. На моей голове сейчас 419 рублей. Ой, смотри, это прям как у моего дедушки на дачу. 1119. Как-то неоправданно дорого, если честно. Любишь крокодилов, люби и денежки платить. Идем в Лакоста. Сразу, чтобы было понятно, что я одеваюсь в лакост. 475 рублей. Ну, слушай, по сравнению с тем, что мы видели, в принципе, недорого, но по качеству плохо, как и твое. Мне кажется, она скатается. Кепочка для занятий спортом. 129 рублей. 519 рублей. Палатка, если честно, напоминает павильон на Ждановичах. Но это не выходит из моды никогда. Эта модель Корола Амали. Сумка не будет иметь сноса. Вот реально. Прям носится долго-долго они? Да, она вам надоест, оскомину набьет, а будет живее всех живых. Ничего себе у вас. Да. Это дизайнеры какие-то делают? Ну, делают итальянцы, это брендовые сумки. Ага. Вот, фурнитура делается на заказ, не темнеет, Ага. не стирается, не затягивает одежду. То, что вы сейчас смотрите, это модели марки Ди Грегори. Ясно, мы таких слов еще не знаем. Слов или названий марок? И названий, и слов. Загуглите. Это Хорошо. сама марка с 1900 года на рынке. Ого. Мы с ним работаем почти 12 лет. Качество не великолепно. Там эмоции зашкаливают. С другой стороны, наверное. Давайте я вам Ну, расскажу. Да. Эта модель такая, скажем так, молодежная. Продолжаем модную тему обуви. Чтобы сразу все понимали, что мы рич. Дорого, богато и интересно. Если честно, я бы такие куда-нибудь надела. 990 рублей. Кедики, кроссовочки, 1395. Ой, такие мягенькие. Ой, у меня такие есть за 25 рублей. Ну, тут они, Полин, извини, за 600. Отвлекаю вас от такого важного мероприятия. Я вот вижу, вы гуляете по торговому центру. А расскажите, вы тут часто бываете? А что вы тогда тут делаете? Просто прогуливаетесь и смотрите на дорогие бутики? А, мороженое кушаете? Ну, а вы тут закупаетесь обычно? Мороженое. Как вам вообще торговый центр? Цены? Цены, конечно, космос, а торговый центр нет. Так, держи. Да, я хочу фиолетовый. Заметно и выразительно. Ой, только не поднимай. Здесь делаете? Да, я постоянно... Смотрите дорогие вещи, как мы. А, и покупаете? А тебе надо работать, чтобы покупать такие дорогие вещи. Нам нужно работать, чтобы покупать такие дорогие вещи. Вот дайте совет подрастающему поколению. Тоже хотим стать солидными женщинами. Нет ответа. Нет ответа? Просто надеяться на удачу? Да. Все, хорошо. Или удачно просто выйти замуж, правильно? Нет. А, только на удачу. Все, поняла. Хорошего Спасибо. дня. Надо еще поярче выделить все это дело. Ну что, прогулявшись по замку, мы все-таки решили, что все-таки лучше стремиться к лучшему. И подводя итоги, хочется сказать, что вещи хоть и дорогие, но закупиться на скидочках все-таки можно. И на самом деле круто, что есть еще люди, которые могут без угрызения совести позволить себе эту же кофточку за 800 рублей. Срочный сбор Лягучи, белорусы, собираемся, мы одна сила, мы одна кровь, мы одна плоть, я умею петь, танцевать, пожалуйста! Давай, петь, держи. Друзья, собираемся, собираем Лягучи, все для тебя. Рассветы и туманы для тебя. Я еще танцевать могу, пожалуйста, помогите Лягучи всем миром по нитке. Я ее куплю себе наконец-то, я же никогда не заработаю столько. Помогите, пожалуйста, Христа ради, на Гуччи собираем, на iPhone, помогите, пожалуйста. Хотя бы на 6. Какую песню спеть? А я мало кого любила, второй надоел, третьего забыла, четвертый исчез во вторник. Помогите, мужчина! Ничего не помню, но пятый мой. Помогите, пожалуйста! Да. Я знаю... Давай хоть маму. Я знаю много музыки. Давайте я вам спою Стаса Михайлова. Любые песни на ваш вкус, пожалуйста.
проходим мимо, помогаем, собираем на Гуччи, срочный сбор! Все для тебя! Мужчины, собираем на Гуччи, собираем на iPhone, помогите, чем можете, пожалуйста, мы же белорусы! Должны держаться вместе. Ой, мои штаны! Пусть мама услышит, пусть мама придет, пусть мама меня не придет. Господин милиционер, помогите копеечкой, Не, подожди. пожалуйста! Это, мама было хорошо прям. Пусть мама услышит, пусть мама придет, пусть мама на Гуччи меня подвезет. Ведь так не бывает на свете, чтоб хотели без Гуччи дети. Срочный сбор на Гуччи, собираем на Гуччи и на iPhone. Давай, раз, два, три, все для тебя. Рассветы и туманы для себя. Моря не смотрим, не проходим мимо, помогаем, пожалуйста. Бедные дети умирают в Африке, а мы умираем без Гуччи.